Всем привет! Рада видеть вас на своем канале. Сегодня готовим очень вкусное шоколадное пирожное батончик от Kinder. Готовится быстро, получается очень вкусно и доступные ингредиенты. Мы с вами готовили уже несколько легендарных десертов: торт Рафаэлло, Чоко-пай, Сникерс, а также пирожное Баунти. Я советую посмотреть эти ролики, ссылку оставлю на них внизу к описанию к этому видео. А сейчас давайте начнем готовить. Подготавливаем следующие продукты. Для теста 4 яйца, 130 грамм сахара, 50 грамм муки, 40 грамм какао, 40 грамм растительного масла, щепотка соли и 1 чайная ложка разрыхлителя. Для крема 30 грамм сгущенки, 30 грамм сливочного масла комнатной температуры. Для шоколадной глазури 170 грамм шоколада, 40 грамм растительного масла и отдельно 10 столовых ложек шоколадной пасты. И напоминаю вам, что весь рецепт вы найдете внизу к описанию к этому ролику. Начинаем с того, что яйца с сахаром взбиваем на максимальной мощности миксера. В своем миксере я взбивала 7 минут. Пока взбиваются яйца, соединяем сухие ингредиенты: муку, какао и разрыхлитель. Готовим крем. Масло комнатной температуры интенсивно взбейте миксером. Добавить сгущенку и взбивать еще 1 минуту. Накрываем пищевой пленкой и ставим в холодильник. Пока мы готовили крем, яйца с сахаром хорошо взбились. Добавьте растительное масло, перемешайте и просейте сухие ингредиенты. И аккуратно вымешайте круговыми движениями венчиком. Выстелите противень бумагой для выпечки, выложите тесто и хорошо разровняйте. Выпекаем в разогретой духовке на режим вверх-вниз 180 градусов 13 минут. Готовность проверьте, проткнув зубочисткой в центр бисквита. При высовывании она должна быть сухая. Положите сверху горячего бисквита еще 1 лист бумаги для выпечки, сверху решетку и переверните противень. Пропитку я делаю так: пропорция 1 к 3. Сахар и кипяток, 4 столовые ложки сахара и 12 столовых ложек кипятка. По желанию можно добавить коньяк. Перемешиваю и пропитка готова. Разрезать бисквит пополам. У меня одна часть получается 18 сантиметров шириной. Выложить крем на одну часть коржа и равномерно распределить.
накрыть сверху вторым коржом. Положите сверху доску большего размера и немного придавите. Благодаря этому крем утрамбуется и поверхность выровняется. Выложите сверху шоколадную пасту и разровняйте по поверхности. Теперь очень важно охладить, а лучше заморозить. Я ставлю в морозилку на 1 час. Теперь готовим шоколадную глазурь. Такую шоколадную глазурь мы с вами готовили уже несколько раз. Получается просто идеально, растительное масло не чувствуется и результат очень радует. Разогрейте шоколад, как вам удобно, импульсами микроволновки, на водяной бане или сотейнике с толстым дном. Добавьте растительное масло, хорошо перемешайте и уберите с плиты. Остудите 20 минут. Немного подровняйте края. Разрезаем на одинаковые кусочки. У меня 9 сантиметров длина и 5 сантиметров ширина. Покажу вам 2 способа покрывания шоколадной глазурью пирожного. Первое: возьмите вилочкой 1 штучку, переверните вверх дном в глубокую миску, где налита шоколадная глазурь, достаньте и положите на пергамент. Делать это нужно достаточно быстро и не мешкая. Покрывать глазурью в обоих случаях важно, когда очень хорошо охлажденное пирожное. Поэтому после того, как вы разрезали, если у вас уже немного подтаял верхний шоколадный слой, лучше всего заморозьте буквально еще на 10 минут и снова приступайте к покрыванию глазурью. Второй способ: положите пирожное на решетку, которая стоит на тарелке, и вылейте сверху шоколадную глазурь. Переложите остатки шоколадной глазури в кондитерский мешок. Снова подморозьте пирожное, но в этот раз 5 минут. Сверху украсьте. Я постаралась повторить рисунок, как на оригинальном батончике. Батончик готов. Получается точь-в-точь как оригинал, но даже лучше. Обязательно готовьте и делитесь своими результатами со мной на моей странице инстаграма. Ссылку на нее я оставлю внизу к описанию к этому ролику. И также пишите комментарии, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. А я с вами прощаюсь. До свидания.